На Абаза ТВ время новостей. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Президент Бадра Гунба принял отставку Кабмина. Первый указ президента премьер-министром Абхазии назначен Владимир Делба. Пенсии, права и авиасообщения. В рамках непродолжительного пресс-подхода Сергей Кириенко рассказал об основных направлениях абхазо-российского сотрудничества. Как избежать или отсрочить развитие сахарного диабета и сердечно-сосудистых заболеваний? Об этом в цикле «Аспиранты» на Абаза ТВ. Начнем с официальной хроники. Президент Бадра Гунба принял отставку Кабинета министров. В соответствии со статьей 11 Закона о президенте Республики Абхазия, не позднее дня, следующего за днем вступления в должность, вновь избранный президент проводит официальное заседание Кабинета министров и принимает отставку правительства. Вопрос о персональном составе Кабинета министров решается президентом после назначения премьер-министра. Премьер-министр представляет президенту предложение по персональному составу правительства. Первым указом президента Бадры Гунба премьер-министром Абхазии назначен Владимир Делба. В соответствии с Конституционным законом Республики Абхазия о Кабинете министров и законом о президенте Республики Абхазия, Кабинет министров заявляет о сложении своих полномочий перед президентом Республики Абхазия с 3 апреля 2025 года. Уважаемые коллеги, хотел бы особо обратить внимание, что за все предшествующие годы нам вместе удалось сделать много во всех направлениях деятельности правительства республики. Я благодарен вам за совместную работу. Я принимаю отставку Кабинета министров, подписываю указ о принятии отставки. Вторым пунктом поручаю Кабинету министров Республики Абхазия продолжить исполнение своих полномочий до сформирования нового состава Кабинета министров. Мной подписан указ о назначении премьер-министра Республики Абхазия. Первым пунктом назначить премьер-министром Республики Абхазия Делба Владимира Валерьевича. Вторым пунктом премьер-министру Республики Абхазия представить в установленном конституционным законом порядке предложения по структуре и персональному составу Кабинета министров Республики Абхазия. Президент Абхазии Бадра Гунба и первый заместитель руководителя администрации президента Российской Федерации Сергей Кириенко 3 апреля посетили город Парчал. Они возложили цветы к памятникам воинам, погибшим во время Великой Отечественной войны и Отечественной войны народа Абхазии, а также пообщались с местными жителями. Бадра Гунба и Сергей Кириенко в городе Тпарчале посетили центральную районную больницу и поликлинику, ознакомились с условиями работы медучреждения, пообщались с персоналом. Сергей Кириенко подарил больнице аппарат электрокардиограммы. Главврач больницы поблагодарила Сергея Владиленовича за очень нужный медучреждению подарок. Также президент Абхазии и первый зам руководителя администрации президента России прибыли в город Очимчира и возложили цветы к памятнику воинам, павшим в Великой Отечественной войне. Президент Бадра Гунба, вице-президент Беслан Бегвава и первый зам руководителя администрации президента России Сергей Кириенко посетили Очимчирский припортовый терминал и ознакомились с условиями его работы. Руководство предприятия подробно проинформировало гостей о текущей деятельности, логистических возможностях терминала и планах по модернизации инфраструктуры. Госавтоинспекция Абхазии в тестовом режиме определила порядок обращения водителей за получением водительских прав российского образца. Об этом первому замруководителя администрации президента России Сергею Кириенко рассказали в управлении ГАИ МВД. Водители будут обращаться с заявлением и документами: паспорт гражданина России и Абхазии, действующее водительское удостоверение. Документы будут скопированы, проверены по базе и направлены в Госавтоинспекцию МВД России для последующей передачи и выдачи в республике. Первый заместитель руководителя администрации президента России Сергей Кириенко совместно с президентом Абхазии Бадрой Гунба побывал на заводе Ачба-Яшта. Предприятие, возведенное благодаря кредиту от ВТБ, играет ключевую роль в развитии гастроэкономического
туризма и увеличении экспортных возможностей республики, а также внедряет новые винодельческие технологии и создает больше рабочих мест в республике. Пенсии, права и авиасообщения. Первый замруководителя администрации президента России Сергей Кириенко пообщался с представителями СМИ после инаугурации президента Абхазии Бадры Гунба. В рамках непродолжительного пресс-подхода Сергей Кириенко рассказал об основных направлениях сотрудничества. Подробнее в обзоре Надежды Боровиковой. В рамках встречи президента России Владимира Путина и президента Абхазии Бадры Гунба, которая состоялась в начале марта в Москве, главы государства обозначили приоритеты совместной деятельности. Спустя месяц первый заместитель руководителя администрации президента России Сергей Кириенко, приехавший в Абхазию на инаугурацию избранного президента, рассказал об актуальных решениях Владимира Путина, касающихся граждан Абхазии, в том числе об указе президента России о продлении действия абхазских водительских прав на территории России до 1 апреля 2026 года. С 1 апреля, то есть со вчерашнего числа, на территории России должны действовать только российские права. Специально для Абхазии президент России сделал исключение, на год продлив возможность на дорогах России ездить по абхазским правам. Ну а для того, чтобы за год все могли получить новые права, тоже уникальное решение. Мы сегодня с утра с Владимиром Зурабовичем посмотрели место, которое выделено Министерством внутренних дел Абхазии, с тем, чтобы не каждому водителю ехать для этого в Краснодарский край, а прямо здесь, в здании МВД Республики Абхазия, будут работать сотрудники ГАИ Министерства внутренних дел России, прямо здесь в режиме одного окна и обмен прав, причем по упрощенной процедуре, без всяких дополнительных экзаменов, медкомиссии. Кстати, будет возможность тут же те, у кого есть российский зарубежный паспорт, загранпаспорт, но нет российского внутреннего паспорта, там же могут в режиме одного окна получить и внутренний паспорт, те, кто являются гражданами России. В связи с изменениями в банковском законодательстве России, все пенсионеры, в том числе проживающие в Абхазии, должны получать пенсии на карты российских банков, и срок переоформления ограничен. Многим пенсионерам в силу возраста и состояния здоровья сложно выезжать в Россию для оформления карты, но теперь вопрос решен. Срок продлен, и будет возможность получить карту в Абхазии. Принято президентом России тоже уникальное решение. Во-первых, продлено до 1 июля возможность получать деньги по старой схеме. И заключено партнерство между Сбербанком Абхазии и Промсвязьбанком России, по которому специалисты Промсвязьбанка России выезжают в командировку в Абхазию. Первое помещение в Сухуме уже определено, и во всех крупных городах в течение этих 3 месяцев будут совместно работать представители Сбербанка Абхазии и Промсвязьбанка России с тем, чтобы каждый пенсионер, если надо, совсем пожилым людям домой съездить, но все получат возможность получить карточку МИР, ну а дальше через Сбербанк Абхазии регулярно получать свою пенсию. В этом году, согласно прогнозам, в Абхазии ожидается рекордный туристический поток, поэтому вопрос транспорта и логистики один из наиболее актуальных. У нас было по поручению президента принято решение о развертывании авиасообщения. И с 1 мая полноценное авиасообщение в аэропорт Сухума будет реализовано. А также с 1 мая стартует электричка Сириус и Меретинская долина Сухум. 3 с небольшим часа, 360 рублей стоимость. То есть, в общем, так очень комфортно и серьезная дополнительная возможность. В добавлении к аэропорту, железнодорожному сообщению надо восстанавливать морское сообщение, автомобильные дороги. Но есть уже и хорошие дороги, в том числе восстановленные с помощью Российской Федерации. Но, честно говоря, как только в сторону с них съедешь, значит, это такое отдельная история состояния дорог, поэтому тоже важнейшая работа. 10 миллиардов рублей из бюджета России потратят на расширение контрольно-пропускного пункта на границе России и Абхазии, а по инициативе абхазской стороны для обеспечения безопасности отдыхающих в МВД создадут туристическую полицию. Принят целый ряд решений по упрощению процедуры на пограничном переходе. Выделены 10 миллиардов рублей на расширение пограничного перехода, потому что мы вместе с руководством Абхазии ожидаем в этом году рекордное количество российских туристов. Ну, а это, конечно, доходы для бизнеса в Абхазии, это налоги, это рабочие места.
Это требует такой специальной организации этой работы. Договорились сегодня с утра, Бадыр Зурабович уже дал поручение сформировать и сквозную горячую линию, и он принял решение в структуре МВД Республики Абхазии выделить отдельное подразделение туристической полиции, которое будет заниматься обеспечением безопасности для прибывающих туристов в Абхазии. Один из важнейших вопросов в рамках обсуждаемой дорожной карты, по мнению Сергея Кириенко, это проблемы в энергетике Абхазии. Если сейчас не проделать огромную работу за лето и осень, зимой опять попадем на то, что либо отключение, либо опять за экстренной помощью идти к президенту России. Поэтому большая работа по сетям, очень высокие потери в Абхазии, в электрических сетях, неприемлемые. То есть примерно в 3-4 раза больше, чем в Российской Федерации потери в сетях. Поэтому старение инфраструктуры. Мы вот завтра планировали с Бадыром Зурабовичем несколько объектов энергетики посмотреть. Это один из важнейших приоритетов. Сергей Кириенко поблагодарил руководителей регионов-побратимов за готовность оказать помощь в восстановлении Сухумской набережной. Мы сегодня с утра прошли с Бадыром Зурабовичем и с представителями, с губернатором Краснодарского края, представителем правительства Республики Башкирия, зампредом Госсовета Республики Татарстан, которые в рамках такой побратимской помощи взяли на себя обязательства по помощи в восстановлении легендарной набережной Сухума, которая всегда была предметом гордости не только для Абхазии, но и для всего Советского Союза. Сегодня она, конечно, выглядит не так, как во времена моего детства, честно скажу, да, а хочется, чтобы выглядело еще лучше. Поэтому вот сейчас договорились о том, что прям большие части набережной берут на себя регионы побратимы. Надеюсь, что к этой работе присоединится и абхазский бизнес, в том числе как работающий в Абхазии, так и живущий и работающий в России. В данный момент в Сухуме при финансовой поддержке России реализуется целевой проект по восстановлению фасадов 15 многоэтажных домов. Сергей Кириенко похвалил идею нанесения на отремонтированные фасады картин выдающихся абхазских художников. Надежда Боровикова, Абаза ТВ. Указом президента Российской Федерации Владимира Путина председатель Высшего Совета Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса Муса Экзеков награжден медалью ордена за заслуги перед Отечеством второй степени. Эстафету победы передали Абхазии. Церемония прошла на КПП ПСОУ. В международной военно-патриотической акции приняли участие эстафетные группы погрануправления ФСБ России в Абхазии и погрануправления СГБ Республики. Старт эстафеты состоялся 2 февраля одновременно по 2 маршрутам в Бресте и Мурманске. Она пройдет в 9 странах и завершится 28 мая в Москве у мемориала могилы неизвестного солдата. В Абхазии эстафета будет проходить 6 дней. Печальная весть. Совет старейшин Абхазии извещает о смерти Сергея Максимовича Шакрел. С 2007 года более 15 лет он был жрецом святилища Лыхныха. Совет старейшин Абхазии выражает глубокие соболезнования родным и близким покойного. В документальном фильме Первого канала одна из частей посвящена жрецу Сергею Шакрел. Абхазия – это земля обетованная, завещанная Всевышним Богом Анцея своему народу. Помимо бесчисленных священных рощ, горных вершин, пещер и водопадов, вполне естественных в местах, дарованных Богом, за порядком в уделе Всевышнего призваны следить святилища – Анныхи. На данный момент их 7. Места силы, наделенные волей, высшим разумом, способностью судить и наказывать. Открытые порталы между миром созданным и вечностью создавшего. Вот оно, святилище Лыхныха. В Абхазии все храмы построены на языческих святилищах. Раньше
Тут был большой природный камень. А когда 1000 лет назад стали строить этот храм, камень-то и разбили. Население обиделось, был большой спор. И в конце концов нашли решение восстановить камень такой же формы на том же месте, а храм построить рядом. И для этого пришлось немного перенести фундамент церкви. У этого камня проводятся наши ритуальные моления по нескольку раз в год. Народу собирается здесь очень много. Очень. Верховный жрец святилища в Лыхне Сергей Шакрыл прекрасно говорит по-русски, но только не здесь, у священного камня. Жрецами в Абхазии не рождаются. Их избирают из числа тех, кто относится к фамилии, веками связанной с каменной плитой, лежащей в основании фундамента древнего Лыхненского собора. Жрец – это не работа. Дядя Сережа всю жизнь трудился, был завхозом в школе, работал на фабрике, а перед пенсией подался даже в торговлю. Документальный фильм «Рейс 790», посвященный памяти Сергея Шакрыл, смотрите после выпуска новостей. Продолжаем выпуск. Как избежать или отсрочить развитие сахарного диабета и сердечно-сосудистых заболеваний – это вопросы, ответы на которые ищут ученые по всему миру. И абхазский не исключение. Аспирант Валерий Джинджоли из НИИ ПИТ посредством своих исследований тоже пытается внести вклад в решение этой проблемы. Мы продолжаем цикл о молодых аспирантах. Подробнее в репортаже Алисы Адлиба. Будучи ребенком, Валерий Джинджоли обучался в сельской школе, затем переехал в Новоафон, после чего снова вернулся в родную Бедию. Из школьных предметов больше всего ему нравилась химия и биология, так и выбрал направление. Уже в Бедии принял окончательное решение и начал усиленно готовиться к поступлению на биолого-географический факультет Абхазского госуниверситета по специальности медицинская биохимия. Наверное, просто так сложилось, что именно это направление. У нас есть определенная специфика в выборе направления, потому что нам приходится выбирать из ограниченного числа вариантов. Но так сложилось, что вот мое направление патологическая физиология мне очень нравится. И оно, нравится оно мне, потому что патологическая физиология – это медицинская наука про то, как вообще развиваются заболевания, такая своего рода философия медицины, плюс всеми такими общими механизмами того, как вообще заболевания развиваются. То есть, зная подфиз, ты фактически разбираешься во всех заболеваниях и вообще в том, что такое болезнь, что такое здоровье. Но в течение года я освоил программу с 8 по 11 класс. Потому что препод хороший был. Каждый раз, когда я как-то касаюсь химии или со студентами говорю, я всегда ее вспоминаю. Это Схадая Татьяна Мамиловна. Она до сих пор работает в Ткварчале, очень хороший специалист. Я не считаю, что сельская школа как-то плохо сказывается на возможностях. Дело в том, что это очень зависит от роли личности в истории. Потому что в нашей школе всегда все преподаватели были заинтересованы в том, чтобы куда-то детей пропихнуть, отправить на какие-нибудь, олимпиады, на какие-то выступления. Роль нарушения липидного обмена в воспалении при некоторых нозологиях. Так звучит тема кандидатской диссертации Валерия Джинджоли, посвященной изучению механизмов развития сердечно-сосудистых заболеваний, диабета, аутоиммунных и других патологий, связанных с повышенным холестерином, ожирением и воспалением. Это исследование также важно в разработке медицинских препаратов, поскольку создает модель для их испытания. Изучить связь нарушения обмена жиров и формирования воспаления в организме. Потому что
пожалуй, в основе заболевания лежит именно вот этот воспалительный процесс. Он там специфически развивается каждый раз по-особенному для каждого заболевания, но у него есть общие черты. И вот то, как на это влияет нарушение обмена жиров, как часто оно с этим связано, в долгосроке это важно в том плане, что у нас с глобализацией увеличивается количество заболеваний, которые называются заболеваниями 21 века, или которые связаны с изменением образа жизни, с меньшей подвижностью, с активностью физической меньшей и с потреблением большого количества калорий. Исследование может внести вклад в определение новых факторов риска, то есть выявить ранние сигналы возможного развития изучаемых заболеваний. Задействованы низшие обезьяны, потому что научно-исследовательский институт специализируется на них. Это важно, ведь научных центров по всему миру, которые занимаются приматологией, около 12. При этом львиная их доля расположена в США. На просторах России есть только 2 института, которые рассматривают обезьян. В этом и состоит особенность НИИПИТа. Во-вторых, именно обезьяны являются лабораторными двойниками человека, позволяя лучше всего изучать механизмы развития многих заболеваний и исследовать препараты. Сейчас мы работаем с обезьянами. Почему обезьяны? Во-первых, потому что мы работаем с обезьянами в институте. Не только по этой причине, потому что они физиологически, анатомически нам ближе всех животных других. Мы на обезьянах можем получить изменения, которые мы не получим на грызунах. На просторах Российской Федерации, например, институтов только 2. Это Павлов институт, но там они работают с высшими обезьянами, их интересует высшая мирная деятельность. И Адлерский институт, тоже когда-то был филиалом нашего еще до войны. И вот мы есть, на просторах СНГ только мы. Работа заключается в моделировании нарушений обмена жиров у низших обезьян. В рамках исследования приматам изменили рацион, чтобы посмотреть на изменения биохимии крови, уровня холестерина, лейкоцитов и воспалительных маркеров. Мы дальше смотрим, как у них меняются естественные параметры. Мы берем кровь, мы взвешиваем этих обезьян, смотрим их охват талии, рост, чтобы рассчитывать что-то, индекса массы тела. И кровь отправляется у нас на различные исследования. Например, это биохимические исследования. То есть повысился ли у нас, допустим, общий холестерол или нет. Это гематологические исследования, как себя ведет, например, лейкоциты, эритроциты и другие параметры. Наша задача сейчас получить изменения в обмене жиров, который мы отслеживаем с помощью анализа крови, спектра целого. Когда мы это получим, это изменение, мы его характеризуем и скажем, что у нас есть модель. То есть, это что такое модель? Модель – это клиническая или лабораторная картина какого-то нарушения или заболевания, которое мы видим на исследуемом объекте, в данном случае на животных, на обезьянах, если быть точнее. То есть оно воспроизводит ту же картину, которая есть у людей. Когда мы это воспроизвели, мы уже эту штуку, модель, можем использовать для теста чего-нибудь. Допустим, самое простое, что на ум приходит, это фармпрепараты. Кроме того, в диссертации Валерия Джанджоли будет разработана модель нарушения обмена веществ на приматах. Это уникальный инструмент, который поможет в испытании препаратов для борьбы с различными заболеваниями, чтобы проверить их эффективность и безопасность. Уже мы уходим в разряд исследований на людях. Это отдельная проблема, поскольку по одной простой причине. Потому что мы не можем сделать такого же с людьми, как делаем с обезьянами или с грызунами. Нам приходится здесь ухищряться. И минус в том, что эти ухищрения приводят к возрастанию риска статистических ошибок. И вот здесь у нас включается очень серьезный мат-аппарат, в каком-то смысле, медицинской статистики. В наших результатах на людях очень вероятно, что будут какие-то ошибки. И мы должны ко всему уже здесь относиться очень вероятностно. Пока говорить о глобальных результатах или же планах тяжело, ведь научный прогресс складывается из достижений многих ученых. В своей работе абхазские ученые делают все, чтобы соответствовать биоэтическим принципам исследования, уменьшить уровень стресса у подопытных обезьян.
Помимо прочего, важен процесс работы. В частности, сбора крови. Как отмечает Джанджолия, у обезьян берут кровь вакуумным способом, так же, как и у людей в больницах. В научно-исследовательском институте сегодня создаются и внедряются в работу даже стандартизационные документы для этой цели. Кроме того, Валерий Джанджолия преподает в АГУ практический курс в рамках общей биохимии и старается передавать свои знания и опыт молодым студентам. Алиса Атлиба, Сандро Облоти, Абаза ТВ. Президент Абхазии Бадра Гунба поздравил ректора МГУ Виктора Садовничева с днем рождения. В поздравлении главы государства, в частности, говорится: «Особую признательность выражаю за внимание к Республике Абхазия и нашим студентам. Благодаря вашей поддержке сотни молодых абхазов получили возможность учиться в стенах легендарного МГУ, внося вклад в развитие нашей страны. Убежден, что ваш опыт и преданность делу послужат дальнейшему процветанию отечественной науки и образования». Конец цитаты. Ректор Абхазского государственного университета Олег Угварами поздравил по телефону своего российского коллегу, академика Виктора Антоновича Садовничева с днем рождения. В поздравлении, в частности, отмечается: будучи ректором Московского университета, президентом Евразийской ассоциации университетов и президентом Российского союза ректоров, вы всегда оказывали и оказываете помощь и поддержку Абхазскому государственному университету. Благодаря вам в АГУ открыт Центр науки и образования Московского госуниверситета имени Ломоносова. А в ближайшее время при вашем участии в этом центре будет открыта лаборатория социологических исследований. Руководство коллектива АГУ и весь народ Абхазии искренне признателен вам за это. Конец цитаты. На базе Центра науки и образования МГУ имени Ломоносова в Абхазском государственном университете будет открыта лаборатория социологических исследований, сообщает отдел информации и медиакоммуникации АГУ. В четверг в АГУ состоялась встреча с представителями администрации президента Российской Федерации и кафедры политологии философского факультета МГУ, на которой обсуждались перспективы сотрудничества в сфере науки и образования. Делегацию встретил ректор АГУ, академик Олег Угварами. Ключевой темой встречи стало создание лабораторий социологических исследований на базе Центра науки и образования МГУ имени Ломоносова в Абхазском госуниверситете. Олег Угварами отметил важность данного проекта для развития университета и выразил надежду на дальнейшее расширение взаимодействия с российскими вузами и научными центрами. В будущем лаборатория позволит студентам и преподавателям АГУ участвовать в современных исследованиях, а также внесет вклад в развитие социальных наук в стране. Новости культуры. Легенда оживает на экране. Премьера мультфильма, который сохраняет абхазский язык. 2 апреля в театре Русдрам на суд зрителей представили новый анимационный фильм Астамура Квицения «Рица. Легенда». Проект, созданный при поддержке компании Амобайл, призван увлечь детей абхазской культурой и языком через волшебство мультипликации. Астамур Квицения и Амобайл работают вместе с 2016 года. В этот раз итогом двухлетней кропотливой совместной работы стал мультфильм «Рица. Легенда». И вот на экране история происхождения легендарного озера. Смотрите репортаж Фаины Матуа. Ари легенду. Ажибза апсны иқолыз хтыс. Абрахашкул ватып гништан. Харавай. Риза харашура сарахтон. Зела хапша. Хабзира сашт. Осухавы. Мсыбзет адаешица. Ажәибжь бзиа, аԥсуа легенда аекран ду аҿы. Мшаԥымзаҩ рзы аԥсуа хәыҷқәа ирыдгалан алегенда Рица мультфильм. Рица легенда ари шьҭа хыԥхьаӡарала аԥшьбатәиуп. Урҭ аус рыдызуло арежиссиор амультипликатор Асҭамыр Кәыҵниазы. Убри абзоурала иҳалшеит амультфильм шықәсык ала аҵара. Насгьы иара амультфильм ус адырулон егьырҭ апроектқәа рҿы исывагылац ауаа Џьамбул Жордания зегьы дырдыруеит актерки ҳасаб, режиссерки ҳасаб, абжьаҭыҩраҿы ирацәаны ус иуит, џьабаа ибеит. Раԥхьатәи мультфильм Абрыскьыл арбара аус аҿы иҟаз алҵшәеи ахәашьцәа иаадырԥшыз аҿлымҳареи хымԥада дхырхит арежиссиор. Уи аганахьала изныкымкәа Асҭамыр иус анагӡаразы ацхыраараҿы аԥсадгьыл ахьахынҳәрыз ахеилак изныкымкәа адкыларагьы инаҭахьеит.
абас традиция иҟасҵарц хоп шак адамзаргьы ҿыц шак алагалан ахәыҷқәа рзыҳәан. Ашәа нысыӡбашьҭахь министр уха аранжировка аԥсуацәа хаҵаны ибзианы иааиҵеит, иааҳҵеит Наур Гумба ибжьы ҭаҩызаҵә. Иахьа араҟа иддырбеит мультфильм. Уи жәохә минуҭынаҵы џьума аҳәпа иҩымҭа иалхны иҭыху ахьча Чаҳмаҭи аҩсҭаа Қәыбзачеи захьӡу амультфильм. Шамаха уабанӡаҟоу абас ухала судкылт шьныс аамҭала. Ажәа имыр имаӡеит, иԥсаӡа иҭан ахьча. Аҩсҭаа ҿааиҭит абас. Анаҩсан ахәаԥшцәа ирыдгалан акыр аинтерес рызцәырызгаз аԥсуа легенда Риҵа иалхны иҭыхыз амультфильм. Араҟа аҟаза игәыхәтәы анагӡараҿы амобилтә еимадара амобаил адкылара бзиа инаҭеит. Насгьы амультфильм иаҳа ицәгьан, кыр шықәса сазхәыцуан иаҳа ахәыҷқәа иргәаԥхартә еиԥшра ааҵара. Еиҿкаатәын, иҟаҵатәын, иаҳа ахәыҷқәа ирнаало. Убаагьы ашәа ҟалот, ашәа налыгӡот Мадина Кварацхелиаԥҳа, Риҵа лыбжьы халҵот Лана Гергиаԥҳа, рыбжьы хааӡа убыс иԥшӡаӡа ихарҵеит. Даараӡа иманшәалахеит ҳәа сгәы иаанагот. Ус адырулан Џьамбул Џардани, ус шадиулац аредактура, адиалогқәа ҟаиҵеит Дырмит Габлиа. Уи уаанӡатәи Абраскилгьы Кәтаӷьцәа Хылбагьы ус адиулахьан, цәгьала иманшәалан иқәҿиот. Сидеиақәа иасҳәон, иара абас ҳаидтәалан аус ҳуит, иара иҩит еиқәыршәаны иааиҵеит. Насгьы иара амультфильм аҿы ашәа иҟало, уи ашәа уаанӡагьы ираҳахьан, аха ҿыцны иҭаҩны иааҳцеит, ишаҳауа ижәдырыргьоит уи ашәа. Уигьы ашәа зиҩыз Риҵа мультфильм азакәын, аха усҟан ирзаамҵаӡеит, абри амультфильм аҿы иалагалан абас еибыҳәан иааҳцеит. Амобилтә еимадара амобаил анапы злаку инамаданы еснагь адкылара анаҭоит аԥсуа бызшәеи уи акультура аизырҳареи аус аҿы хра злоу апроектқәа. Иҳәатәуп араҟа акомпаниа аҩныҵҟа ишаԥҵо амультфильмқәа рдублиаж аҟаҵара аус азы астудиа. Иара убас иаартуп ахәаԥшцәа рзы аԥсуа мульт захьӡу аканал. Аканал аҿы ирацәоуп аԥсшәахь еиҭаганы иҭагало амультфильмқәа. Шыхьӡа уара! Ара ҳауп аҟаԥса! Ҷоу! Ахиго! Чегеш! Иҳарбеузакәа дшәарыцаҩу? Уара! Арымара хамҩакы! Уара! Сара усыцыз! Бзиа ԥсуаӡоуп! Сара сгәы иаанагоит арҭ рҩызцәа апроектқәа аԥсуа бызшәа иаҳа агәыблра ддыркуеит ахәыҷқәа, урҭ роуп иахьа рзыҳәан аныҳәа иҟаҳҵаз, дара рзыҳәан ауп изыҟаҳҵаз. Абриҩыза афотозона ҳәа захьӡу зеиқәҳаршәаз, ауаа зеизаҳгаз, иҟаҳҵоит зегьы ахәыҷқәа рзыҳәан иҟаҳҵоит, ҳбызшәа зыҳәан иҟаҳҵоит, ҳкультура зыҳәан иҟаҳҵоит. Мира изымааиз иақәымшәаз рзыҳәан ҳара ираҳҭоит алшара, абри амультфильм ахәаԥшра иаарту аканал аԥсуа мульт ҳәа захьӡу аҟны, насгьы ҳара ҳонлайн кинотеатр постер ҳәа захьӡу, убрагьы алшара рымоуп иахәаԥшыр ианырҭаху. Ҩышықәса инеиԥынкылан арежиссиор аус здыҩуаз амультфильм Риҵа абжьы ахаҵареи уи аҭаҩреи аус аҿы ивагылан аус адызлулаз, уи ахәаԥшра иааз ахәыҷқәа реиԥш даргьы аӡыргара амш ргәыхыҭхыҭуа иазыԥшын. Ашәаҳәаҩ Мадина Кәарцхелиаԥҳа Риҵа лашәаҳәара абжьы ахалҵеит. Лара ишылҳәаз ала ари раԥхьатәим Кәтаӷьцәа Хылԥагьы абжьы ахалҵахьеит. Асҭамыр Грицини аԥхьара нциҭа
телевизионной сцены Гуяна абри амультик Голливуда мультикқа иреиԥшуп. Амультфильмқәа збар зҭахыз ахәыҷқәа рыла Фазил Искандер ихьӡызху аурыс театр ахыбра ҭырҭәаан. Урҭ ремоциақәа рыла иубон аекран аҿы имҩаԥысуаз аҭоурых ишагәыланахалоз. Ажәлар рзы иҭоурыхуп аԥсуа мультик, абри Асҭамыр Квициниа еиԥш иҟоу уидгылароуп, уицхраароуп, даараӡа аус бзиа даҿуп Аԥсназы. Барада, хҭыс дуп, ҳмилаҭ легенда иалхны ахәыҷы ихаҿы иааиуа асахьақәа аԥсҭазаара анаиуа. Хҭыс дуп аԥсуа мультфильм аҿиара амҩа иахьанылаз. Ҳгәы иаанагоит уи аҿиара аԥхьаҟа еиҳа аҽарҭбааразы арежиссиор игәҭакқәа анагӡараҿы ацхыраара иалоуп ҳәа. Салагахьеит мультфильмк аҵара, сара схәыцрақәа макьана изнымкылеит, ирацәоуп аҭоурыхқәа иҳәатәу, адгылара ҟалар, ацхыраара ҟалар, еиҳаугьы ҳҵартә иахьеиҳалшо макьана алшара ҳамоуп, агәахәара ҳамоуп, ак ҟаҳҵарц ауаа ахәаԥшуанаҵ ҳаргьы агәахәара ҳамоуп, ибзианы ирыдыркылоит ауаа. Иахьа абра ауаа рацәаны иааит, ижәбоит, ушьҭа иаҳа ирдыруа иалагахьеит. Исҭахуп аԥхьаҟагьы иҟасҵарц исҭахқәоуп адгылара соур, урҭгьы нас ирласны ҽнакала иузааҵаӡом, избанзар хаҭабзиара ҟауҵарц азыҳәан уазхәыцны уааҭгылан хәыҷык иаауҵароуп уцәагымхарц азыҳәан. Фаина Матурԥҳа, Тимур Гогохиа, Абаза-каналас. Гендиректор Русдрама Ираклий Хиндба стал лауреатом международной премии имени Кирилла Лаврова за поддержку и продвижение русской культуры за рубежом. Награду в Таврическом дворце в Санкт-Петербурге вручил гендиректор Государственного Эрмитажа Михаил Петровский. Хиндба стал первым лауреатом премии наряду с выдающимися деятелями культуры России Львом Додиным, Евгением Мироновым, Юрием Александровым. 3 апреля в Абхазской государственной филармонии имени Гумба состоялся концерт фортепианного дуэта «Пиано-дуо» с участием народной артистки Абхазии Нинель Бжания и заслуженной артистки Абхазии Гулизы Авицба в сопровождении Государственного камерного оркестра под руководством главного дирижера и народного артиста Абхазии Давида Терзяна. В программе концерта представлен музыкальный калейдоскоп из сочинений разных жанров и эпох. Артисты исполнили великие творения композиторов-классиков и концертные обработки современных произведений. Известный абхазский фотограф Эльза Чанба стала обладателем сразу 2 дипломов престижного международного конкурса 35 Awards International Photography Awards в номинациях «Концептуальный минимализм» и «Черно-белый мобильный снимок». Сейчас о погоде. В пятницу 4 апреля в Абхазии ожидается облачная с прояснениями погода. Ночью и утром местами возможен слабый дождь, туман. Днем без осадков. Атмосферное давление 762 миллиметра ртутного столба. Ветер слабый и умеренный. Температура воздуха ночью от 7 до 12, днем от 11 до 16. Температура морской воды 12 градусов. Волнение морской воды слабое и умеренное. Относительная влажность воздуха от 60 до 90%. На этом выпуск завершен. За развитием событий следите вместе с нами. До новых встреч в эфире.